Сейчас посмотрим, как мы это сделаем. Вот отводички так замонтировали. Теперь вот это искусство делать огонь и кипятить чай. Видите? Все. Таких экранов. Там, значит, везде угли и маленькие сухие веточки. Они вот. Делаем крышку под чай. И чай уже с березы, естественно. До следующего раза. Да. И ручка горячая. Вот так вот. Все готово. Чтобы иммунитет повысить, добавляем чаги. Ловится на мышь. Мышь тоже, видите. Да, кабан. Вообще! За 3 минуты. Ела. О, уха у нас. Суп. Не суп, а этот ела. Мышь? Ну а кто? О, уха подогревается.